Всем доброе утро! Сегодня у нас Куранаше. В честь Курбан-Байрам мы зарезали овечку. Всех родных и близких соседей приглашаем на застолье. Вот мы вовсю готовимся уже с 8 утра на ногах. Может, кто-то даже раньше проснулся. Вот, в зале собирают стол, там идет дискуссия, как все правильно поставить, чтобы все уместились. Ромашкалар сөю шәшәлү, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Вот здесь уже у нас готов татарский традиционный пирог с рисом, с изюмом, сухофруктами, с красным творогом, который подается с чаем в конце Куранаше. На первой по традиции подается суп-лапша с зеленью, с мясом. Дальше у нас в программе идет зур-бәлеш. Пока гости едят суп, у нас уже, вау, какой пар хороший идет. Слюньки у всех потекли. Всем доброе, бодрое утро. Я проснулась, позавтракала, сделала зарядку. Сейчас нужно покормить маленьких цыплят. Погода сегодня жаркая, обещают дождь. Мы его очень сильно ждем, потому что больше недели уже стоит жара. Я в очках, потому что не могу открыть глаза. Так скажем, берегу свое лицо, чтобы не было никаких заломов. Постараюсь сегодня снять свой день, деревенский быт, что я делаю, как провожу время. Поэтому оставайтесь со мной. Кушайте, ладно? Кушайте. Привет. Ты зайка. Ты зайка. Ты дрыхнешь, да, тут? Играешься еще. Ну все. Так, идем за яйцами. Приветствую вас. Куры, куры, куры.
В деревне, конечно, очень много работы. Сегодня нам нужно прополоть свеклу. Вчера мы успели картошку и тыкву прополоть. Сегодня нужно обязательно это сделать, потому что сорняков уже выше крыши. Мы приехали за мороженым. Давай, Рамис, выбирай что-нибудь повкуснее. Самое вкусное. Вот этот, что ли? Да. А вот эти из этих нету? На палочке. Мы спустились на речку, чтобы забрать вот этих вот малышей. Ну что, искупались? Эй, идемте. Ладно. Тучки так набухли. Ждем грозу. Надеюсь, все у нас сегодня дождик будет. Топаем домой. Чук-чук-чук. Печем оладушки на закваске, которые я выводила целую неделю, чтобы приготовить хлеб тортин. Прошлым летом я уже готовила. Надеюсь, в этот раз тоже получится. Этот день я завершаю пробежкой в лесу. Я уже пробежалась. Что хочу сказать, что с каждым днем показатели все лучше и лучше. Организм привыкает, хочется бегать больше и дольше. Вот, я очень бережно, с заботой о себе пробегаю эти километры без надрывов, без всяких достигаторств, чисто для души, для себя. Ощущения, конечно, после нереальные. Я вся красная, уставшая, но очень довольная. И знаете, когда ты пробегаешь километр за километром, все какие-то тревожные мысли улетучиваются, голова полностью разгружается. Вот это самое классное. Всем здоровья, всем счастья и солнца в лицо! Я сегодня без братишки, поэтому иду домой пешком. Вот такая дорога через лес, через горы. И вот там моя деревня. По пути домой, прям у подножия нашего дома, встретила чабрец. Возьму их с собой немножко, чтобы попить ароматный и вкусный чай. Вот и я дошла до дома. Всем доброе утро! Сегодняшнее мое утро начинается в лесу. Я собираю ягоды. Вчера увидела фотографии, как люди выкладывают что ягоды поспели. И с утра пораньше я уже тут как тут попросила своих братьев меня отвезти. Они там гуляют, что-то смотрят. А я вот сижу, собираю долгожданные лесные ягоды. 24-го я уже улетаю обратно в Тюмень, и поэтому до отъезда я хотела закрыть гештальт, как говорится,
А собрать лесные ягоды обязательно, просто обязательно. Я очень люблю это дело с детства. Мы с девчонками собирали и соревновались, кто быстрее и побольше соберет. Вот, и потом помогали друг другу дособирать, дозаполнить ведра. Вот такое детство. Посмотрите, какие красивые. Я надеюсь, у меня ведро заполнится, потому что сейчас слегка идет дождик, и, возможно, мы сейчас уже поедем домой. Все, уже начался дождик, бегу к машине, ведро не заполнено. Мы приехали, застряли, не можем выехать, ждем папу. Короче, ребят, мы застряли и вызвали папу на тракторе, чтобы он вытащил нас. Я вся мокрая, грязная. В лицо прям грязь. Везде просто. Сейчас домой поеду и буду принимать ванну. Всем доброго вечерочка. Я вышла из бани. За бортом пасмурно. Дожди, ливни, грозы. Погода плачет вместе со мной, так как завтра уже я улетаю обратно в Тюмень. Мне очень тоскливо, грустно на душе, но я очень надеюсь, что скоро я уже обратно прилечу, потому что максимально хочется лето провести в деревне. Сейчас выйду из бани, пойду пить чай с родителями и уже собирать свои вещи. Надеюсь, вам понравился влог из моей малой родины. Буду очень рада обратной связи. Всем желаю отличного настроения. Пока-пока.